Поехали дальше. Слитно. Вдали от дома. Человек-паук вдали сразу вспомнили, вообще моментально, конечно, написали слитно. Нет, потому что нет никакой пояснительной бригады, поэтому написали слитно. От дома под рокот волны, ветра, свист я буду иногда наряду с другими, то есть вместе с другими, да, это не ряд конкретный, где вы сидите и смотрите Человека-паука вдали от дома, а наряду с, вот, пожалуйста, наряду с, мы уже об этом говорили, хотя даже я вам вкинула, по-моему, да, вот. Отлично. Поехали дальше. Идеи величия власти, справедливости, храбрости, дарованных неспосланному свыше правителю. Опять же, откуда свыше? Слитно написали. Издревле тоже слитно. Опять же, откуда, как, это никакого другого контекста нет. Вот, наречие наше дорогое прекрасное. Все, циферку 2 взяли, слитно, потому что ищем. Мальчишки меж тем воровали дрова, чтобы не замерзнуть. Слушайте, воровать дрова — это, конечно, молодцы. Меж тем пишется раздельно. Меж тем. Там делом, не делом, буквально между чем-либо, да, конечно, писали раздельно. Ну, чтобы, союз, поэтому не берем. При всем при том, у вас есть все, и вот при этом всем у вас буквально вы показываете вот на все ваши факты. Поэтому при всем при том, да и плюс это у нас такое устойчивое словосочетание, там всегда пишется вот при всем, при том в 4 слова. Саня не чурался жизни, ценил юмор, но шутки, насколько я помню, то есть как я помню, да, наше такое прекрасное наречие, это не числительное, вот это вот на сколько рублей ты наел сегодня ужин. Нет, мы так не говорим. И вы находитесь из своего теплого дома и идете навстречу другу в плане вы к нему двигаетесь, поэтому мы написали слитно, который тоже собрался, и который — это союз, можно заменить на «и», поэтому ответ 125.